Валеридзе очень знаменательное событие. Открытие выставки Бориса Григорьевича Мистеренко. 7 августа 1914 года, ровно 100 лет назад, родился украинский живописец Борис Григорьевич Мистеренко. Выставку мы решили посвятить его столетию. Почему именно в музее Кавалеридзе? История очень интересно закрутилась. Я познакомилась с семьей Бориса Григорьевича, и в их коллекции мы совершенно случайно обнаружили портрет Ивана Петровича Кавалерийца, именем которого назван музей. Много очень было символов и знаков перед этой выставкой, но жизнь сложилась таким образом, что выставку получилось открыть именно здесь, именно сейчас, чему мы очень рады. Борис Григорьевич Нестеренко уникальный живописец, он сочетает в своем творчестве традиции украинской, советской, белорусской школ живописи. Учился в Витебском художественном техникуме, который еще помнит имена Марка Шагала. Казимира Малевича. И его работы несут не только э, художественную ценность, потому что это классическая школа живописи, но и большую историческую ценность, потому что создавались многие в местах культов для художников. Например, в городе Сенев в Черниговской области, там, где э, жили и творили многие украинские знаменитые живописцы. Борис Григорьевич Нестеренко тесно общался и дружил с Татьяной Ябловской. И э, сегодня вот, э, есть возможность... Э, Посмотреть его работы вживую, потому что многие из них уже в 90-х годах были вывезены за рубеж. Многие работы находятся в частных коллекциях в Украине, также за рубежом. Многие работы хранятся в украинских музеях. Поэтому приглашаем посетить выставку. Выставка проходит в музее Кавалеридзе по адресу Андреевский спуск 21 до 18 августа.